Если перейти в плоскость политики и посмотреть на это с точки зрения концепции прав человека, то есть свобода моего выбора, я сама или сам выбираю, какую роль мне выполнять и кем мне быть в этой жизни, и как себя позиционировать в этой жизни, и э, роль государства, которое формирует политики и реализует политики, и в частности гендерную политику. И вот на сегодняшний день, в 21 веке, когда мы говорим про европейский контекст этой тематики, то мы как раз и говорим о том, что государство не может быть пассивным в этом вопросе. Государство не может быть слепым и не замечать эту проблему. Как государство может не замечать проблему? Ну да вот, пожалуйста, при кампания, да, миллион двести кандидатов в президенты у нас были. Практически все из них, те, которые программы свои открытыми делали, либо не вообще не писали на эту тему ничего. Когда им задавали прямые вопросы, они, они говорили, что проблемы нет. Об этом сказал Калашенко. Нет, у нас нет гендерной дисциплинации. Какие проблемы? У нас все равно мы же демократическое общество. Так сказал Бриценко, товарищ, который тоже был нет проблем в этой теме. Юлия Владимировна Тимошенко, то же самое. У нее нет Но она, проблем. Но она политики. Она кандидат президента. А как, извините за она уже в политике, чё ей Я это к тому говорю, это вот пример того, как государство может внедрять гендерно-слепые политики. Не замечательно, Ну как, все хорошо, есть все сердце, в доке прописано, там есть, там есть хорошо. Какие вопросы? А то, что у нас в парламенте ситуация, которая, извините, хуже, чем в африканских странах, вот, пожалуйста, это тоже пример, как государство э, видит или не видит эту проблематику. И вот европейские государства, они говорят о том, что культура у нас в обществе есть гендерное неравенство, именно гендерное неравенство, мы сейчас рассмотрим этот пример, то государство должно э, внедрять, реагировать на эту ситуацию. Оно должно убирать эти неравенства и дискриминации, чтобы и мужчины, в той сфере, в которой они хотят возвращаться в свободе выбора. Mm -hmm. То есть, если женщина хочет быть домохозяйкой, сражать детей, иметь детей, иметь, и не идти в политику, и даже не работать в государство, обязана тоже учесть это и оценить ее труд. И в Европе сейчас как раз стоит вопрос о том, чтобы монетизировать труд женщин, которые работают дома. Потому что этот труд Он действительно для государства. И в Европе идет искусство об этом. Если, например, женщина хочет себя реализовать в политике, пожалуйста, у нее должно быть не только право декларированное в законодательстве, но и реальные возможности и механизмы реализовать это право на практике. Вот об этом мы. И поэтому сейчас мы имеем примеры в Европе, когда мать и детей может быть министром.